вам расскажут и покажут их любимую сказку. Я Мы здесь собрались не спроста. Сюда вы гляньте, красота. Дети сами в горницу убрали. И песенка. песенка на колечко, ка... будет вазочка, Трасса, мной и на колечко будет сказка. <music> thank you thank <laughs> Давай, для вас. Давай, для вас. Давай для вас, Только для вас. <свес> Песню повеселую, потому что потом сейчас. не Присаживайся И Сейчас ты поиграешь с нашими ребятами Ну-ка, мальчишки, выходите с елочкой Садливание в лес идет И зимой птица И выпрыгнет с ручки Прыгнет на листочке А рисунок Лючий еж Он с грибочки И не дает в теремок, ты не спеши, С тучка, нами танец весело спеши. Лежит цветочка, взяли ребята цветочки, И сейчас птичка и танцуем. Проходите в кружок. Посмотрите, как красиво получился свет. Попадаем на наши мамы и бабушки. А пока что поставим его, чтобы он окрашивал наши празднички. Но в телевочке у нас стали телевочки жить уж пятирог небольшом таком. Верит, танцует и гостей, конечно. И пчелинка по Я... себе его сейчас и принесет. Ведь наши пчелки очень дружные. Они очень любят птиц. Заберем тебе сейчас добрый большой раку гостей. А наши пчелки приготовят. Идите, Иди, пчелки. А тут и сказочки Мама. конец. А кто слушал, молодец. Мама. Ребята, а пока мы с вами веселились, играли, пели, все в лесные жители проснулись. Жучки и бабушки. А вы не кусаете? Нет, я добрый да. жук. Я очень люблю петь, танцевать. были счастливыми. Всегда давайте, ребята, подарим воздушные поцелуи наших мамам. Спасибо.